вдохнуть в стихотворение весь этот мир, меняющий обличье, травы неуловимое движение, мгновенное и смутное величие деревьев, раздраженный и крылатый сухой песок, щебечущий по птичьи. Весь этот мир прекрасный и горбатый, как дерево на берегу Ингула. Там я услышал первые раскаты грозы. Она в бараний рог согнула упрямый ствол, и я увидел крону, зеленый слепок грозового гула. А дождь бежал по глиняному склону, гонимый стрелами ветвисторогий, уже во всем подобный Анкиону. У ног моих он пал в